Сегодня мы поговорим о проблеме, которая может серьезно повлиять на ваше здоровье и качество жизни, но о которой многие даже не подозревают. Вы когда-нибудь просыпались среди ночи от громкого храпа? Или, быть может, чувствуете себя усталым и разбитым, несмотря на долгий сон? Возможно, вы или ваши близкие страдаете от апноэ сна, состояние, которое не только портит ваш сон, но и может привести к серьезным последствиям для сердца и мозга. В этом видео я разберу, что такое апноэ сна, как его распознать и, главное, как с ним бороться. Здравствуйте! Вы на канале «Заметки кардиолога». Меня зовут Азамат Баймуканов, я врач-кардиолог, кандидат медицинских наук. Апноэ сна – группа заболеваний, общим признаком которых является нарушение дыхания во время сна. У людей с апноэ сна воздух периодически либо вообще перестает поступать в легкие, такие эпизоды называются апноэ, либо его количество существенно уменьшается. Эти эпизоды называются гипопноэ. Как итог, снижается насыщение крови кислородом и наступает кислородное голодание органов, прежде всего головного мозга. В результате нарушается нормальное течение и глубина сна. Сон становится поверхностным. Все это проявляется дневной сонливостью, хронической усталостью, снижением работоспособности. И таких остановок дыхания во сне может быть очень много в течение ночи. Они могут возникать чуть ли не каждую минуту, из-за чего от трети до половины проводимого во сне времени человек вообще не дышит. А основные органы мишени, страдающие при нехватке кислорода, конечно же, головной мозг и сердце. Несколько слов о нормальном процессе дыхания спящего человека. Он протекает следующим образом. Дыхательный центр в головном мозге генерирует команду на вдох. Этот импульс идет к дыхательным мышцам, дает им команду на сокращение. Если в этот момент верхние дыхательные пути открыты и грудная клетка может совершить полноценное движение, то происходит нормальный вдох. Сбой на любом из этих уровней приводит к частичной или даже полной остановке дыхания и уменьшению объема воздуха, поступающего в легкие. Следствием этого, в свою очередь, становится нехватка кислорода и повышение содержания углекислого газа в крови. В зависимости от механизма возникновения апноэ может быть обструктивным или центральным. Причина остановок дыхания при обструктивном апноэ – чрезмерное расслабление и спадение стенок глотки во время сна. В результате перекрываются верхние дыхательные пути, что не позволяет воздуху поступать в легкие. При этом движения грудной клетки и живота сохранены, то есть механика дыхания сохранена, но воздух в легкие попасть не может из-за препятствия. Причина центрального апноэ – сбой в работе дыхательного центра. Просвет глотки в этом случае остается открытым, а причиной дыхательной паузы становится отсутствие работы дыхательной мускулатуры груди и живота. Давайте подробнее разберем синдром обструктивного апноэ во сне. Причины, предрасполагающие к сужению дыхательных путей и обструктивному апноэ сна. Во-первых, конечно же, избыточная масса тела и ожирение. Особенности строения нижней челюсти, например, когда челюсть имеет маленький размер или сильно выдвинута назад. Аномалии мягких тканей глотки. Также стоит упомянуть, что к фактору риска обструктивного апноэ относится мужской пол. Да, мужчины по разным данным болеют в 2-6 раз чаще, чем женщины. Нередко апноэ замечают родственники или партнеры. Например, женщина просыпается из-за храпа мужа, а потом замечает, что у него на несколько секунд или даже минут останавливается дыхание. Симптомы обструктивного апноэ можно разделить на дневные и ночные. Дневные симптомы: избыточная дневная сонливость, утренние головные боли, ощущение усталости и разбитости после пробуждения и в течение дня, ухудшение памяти, снижение способности к концентрации внимания, раздражительность, депрессия. Ночные симптомы: храп, остановки дыхания, пробуждение, иногда с ощущением нехватки воздуха, учащенное мочеиспускание по ночам, повышенная двигательная активность,
интенсивность, потливость, сухость во рту. Кстати, о храпе. Храп – визитная карточка синдрома обструктивного апноэ. Храпом называют звук, возникающий в результате вибрации мягких тканей верхних дыхательных путей при прохождении через них потока воздуха во время сна. Но это не значит, что абсолютно у всех храпящих людей обязательно есть остановки дыхания во сне. Храп может оставаться просто неприятным звуковым феноменом. Может показаться, что эта болезнь не сильно мешает жить. Да, есть храп, который может мешать спать. Есть сонливость и разбитость, но при этом заболевании ничего не болит. Нет ярких внешних проявлений. Однако игнорировать апноэ сна нельзя, ведь оно может стать фактором риска развития многих других заболеваний, которые в итоге приводят к летальному исходу. Среди таких заболеваний это, конечно же, артериальная гипертензия, которая может плохо поддаваться лечению, инфаркты, инсульты, различные нарушения ритма и проводимости сердца. Среди самых частых нарушений ритма сердца у больных с апноэ сна это фибрилляция предсердий, которая хуже поддается лечению, если апноэ оставить без внимания. Также это различные антривентрикулярные блокады, вплоть до того, что может потребоваться имплантация постоянного кардиостимулятора. Также из-за постоянного кислородного голодания в головном мозге снижается работоспособность, фон настроения, концентрация внимания, и пациенты с апноэ сна чаще других попадают в серьезные дорожно-транспортные происшествия. Диагностика апноэ проводится исключительно инструментально с помощью полисомнографии или ночного кардиореспираторного мониторинга. В зависимости от количества остановок дыхания во сне апноэ сна может быть несколько степеней тяжести. Легкая степень тяжести от 5 до 15 остановок дыхания в час. Средняя степень от 15 до 30. Тяжелая степень больше 30. В заключении исследования можно найти такое слово, как ИАГ, индекс апноэ-гипопноэ, или по-английски АХИ. Это и есть то количество остановок дыхания, которые определяют тяжесть заболевания. Выбор между полисомнографией или респираторным мониторингом сна зависит от конкретных потребностей пациента, доступности ресурсов и целей исследования. Полисомнография является более комплексным и точным методом, так как одномоментно регистрируется очень много параметров работы организма. Но респираторный мониторинг сна может быть более доступным и комфортным вариантом для диагностики обструктивного апноэ. Кроме того, вы сами в домашних условиях можете пройти быструю самодиагностику. Существует 3 опросника для определения риска обструктивного апноэ сна. Опросник Стопбэнк, берлинский опросник, шкала сонливости Эпфорта. Вы можете самостоятельно пройти эти опросники, и если результат покажет высокий риск наличия апноэ во сне, пройти дальнейшее инструментальное обследование. Сами опросники вы сможете найти у меня в телеграм-канале. Ссылка, как обычно, будет в описании к этому видео. Какие же методы лечения апноэ сна? При легкой и средней степени тяжести могут быть показаны, во-первых, снижение массы тела при ожирении. Возможно, хирургические операции на мягких тканях глотки, показаны пациентам с врожденными или приобретенными аномалиями рота либо носоглотки. Использовать специальные внутриротовые приспособления, которые выдвигают вперед нижнюю челюсть на время сна. Подобные приспособления должно изготавливаться индивидуально, опытным стоматологом, и только в этом случае может привести к желанному результату. Устройства, продающиеся на маркетплейсах, не подойдут. При средней и тяжелой степени обструктивного апноэ основным методом лечения является СИПАП-терапия. СИПАП-аппарат – это специальный прибор, который подает воздух под положительным давлением в дыхательные пути пациента, что обеспечивает свободное поступление кислорода в легкие. По сути, это портативный компрессор. СИПАП-аппарат генерирует поток воздуха с определенным положительным давлением. Воздушный поток проходит через фильтры для удаления пыли и других загрязнений из окружающего воздуха. Воздух проходит через увлажнитель, насыщаясь влагой, нагревается до
комфортной температуры. Воздух поступает в дыхательные пути пациента через специальную маску. Дыхательная маска снабжена специальным приспособлением для выдоха, где при помощи специальных боковых отверстий выводится выдыхаемый углекислый газ. И благодаря такому строению невозможно задохнуться. Даже если прибор вдруг выключится во время сна, технология абсолютно безопасна. Параметры работы СИПАП-терапии подбираются индивидуально, согласно потребностям пациента. В результате использования СИПАП-терапии исчезает внешнее проявление болезни храп, предотвращаются остановки дыхания во сне, нормализуется насыщение кровью кислородом и ночной сон, исчезает дневная сонливость. Важно понимать, что СИПАП-аппарат полностью не избавит пациента от его заболевания, поэтому лечение и сон с СИПАП-аппаратом должно стать привычкой и проходить на постоянной основе. Сон с дыхательным прибором должен проходить в течение как минимум 5 часов за ночь и не менее 5 дней в неделю. Больше можно, но меньше уже нежелательно. Пока человек спит с СИПАП-аппаратом, он дышит нормально во время сна. Но как только он прекратит это делать, симптомы в виде храпа и дневной сонливости постепенно вернутся. СИПАП-терапия чаще всего хорошо переносится пациентами при корректном подборе параметров работы оборудования. Однако в ряде случаев при проведении СИПАП-лечения могут возникнуть следующие побочные эффекты: раздражение и натирание кожи лица, дискомфорт от использования дыхательной маски, особенно в начале терапии или при неправильном подборе маски, сухость слизистых оболочек, а также заложенность носа из-за постоянной подачи воздушного потока в дыхательные пути. Современный СИПАП-аппарат может быть оснащен подогреваемым увлажнителем. Это позволяет контролировать температуру и влажность вдыхаемого воздуха и предотвращает возникающие иногда в процессе лечения сухость в носоглотке или заложенность носа. Бессонница или нарушение сна из-за непривычных ощущений, шума СИПАП-аппарата или дискомфорта от маски. Также возможен дискомфорт на выдохе из-за непрерывного поступления воздуха. В таких случаях могут быть рекомендованы БИПАП-аппараты, поддерживающие дыхание 2 уровнями давления на вдохе и выдохе. Но поверьте мне, что все эти проблемы либо не возникают вовсе, либо довольно быстро решаются. Основные принципы успешного лечения апноэ во сне: во-первых, это регулярность терапии каждый день не менее 5 часов. Во-вторых, это здоровое питание, снижение массы тела. В-третьих, физическая активность и правильно подобранный СИПАП-аппарат и правильно подобранная маска. Жду ваши вопросы в комментариях. Спасибо за ваше внимание. На сегодня все. Берегите себя. Пока.